все, снимаю специально для тебя. Смотри, это вот видишь тарелка, на которой лежали стейки баранины, пожаренные, жир бараний, видишь, да, слой жира. Вот салфетка моя. Я ее складываю в 4 слоя. Так, и вот смотри. И прохожу, снимаю одной стороной жир. Вот он, да? Разворачиваю. И второй стороной. Перевернули, можно третьей стороной. Так, теперь беру эту салфетку, разворачиваю кошачьим язычком и прохожу. Это вот без воды просто, поняла? Я даже не под краном, а вот тебе воочию показала, как снимается жир моей салфеткой. Естественно, после такого жира надо салфетку сполоснуть с хозяйственным мылом. Но вот о чем я тебе говорила, да? Эффект вот этот. Вот, она отмыта полностью, она скрипит, без фейри, без ничего. Салфетку я сейчас постираю. А когда я мою всю посуду, ну, не с таким жиром, я вообще ее не стираю. Я промою всю посуду полностью, всю гору посуды, и только потом ее постираю.